Салют, братишки и девчонки. Мы продолжаем проходить Зов Припяти, связь времен, время Альянса 3. Извиняюсь, конечно, что темно на улице. Но тут у нас после выхода с ЧС приходится... Тут у нас после выхода с ЧС приходит сообщение. Игра немножко подвисает, извините. Дегтярев просит нас вернуться до него. А где он находится-то? Ага, вот, перебазировался, короче говоря. Раньше он был в этом районе. Пойдем к Дегтяреву сходим. Поспим давайте, наверное. И встретимся уже у Дегтярева. Пришел я на Юпитер пополнить запас водички. Мне тут ребята подсказали, что я забыл 2 артефакта. Вот, наверное, он один. Это у нас аномалия антиграви возле контейнерной станции. Давайте сейчас попробуем зацепить этот артефакт. Стоит у нас прототип детектора сваров. А вот у нас, конечно, мешается. Монстрики лазят. Химера. Химера, там еще собачки, наверное, сейчас будут. Попробуем. Захапаем сейчас. Оружие здесь доставать вообще нельзя. Я его вообще уберу. Сейчас попробуем. Так, взял, наверное. Наверное, все-таки взял. Сейчас проверим. Аномалия выскочил. Что за артефакт у нас? Артефакт. Аргона это была. Вот, супер золотая рыбка. Максимальный вес 36, радиация плюс 5. Теперь у нас следующий пункт назначения. Аномалия магнит. Встретимся возле магнита, там тоже интересный артефакт нас ожидает. Ну вот мы с вами возле аномалии магнит. Сейчас проверим, что за артефакт тут у нас. Ну, если честно, не знаю, что тут за артефакт такой. Сказали, что есть какой-то артефакт, а я в упор не вижу. Может быть, детектор поменять надо. Короче, с магнитом меня наебали. Ходим отсюда. Поспали, пожрали, поссали, жопы почесали и приперлись на Припять. Ну, в каждом моде, где есть Восточная Припять, я всегда залазю на вот эту вот девятиэтажку. Надо будет сейчас посмотреть, что нам там приготовила судьба. В смысле? Ой-ой-ой-ой. Что-то тут, смотрите, нехорошечно совсем. Да ладно. Ага. Так вот это. Не хочет нас пускать сюда? Эть. Чуть не свалился. Ну да ладно. Так, что-то здесь я плохо лазю совсем. Как-то у меня скорость мал побольше в этом моде. Ну ничего, сейчас мы тут заберемся, это по-любому. Сохранимся на всякий. Так, что там вот эта летучая у нас гондурасина? Эть. Ой-ой-ой. Она куда летит, кажется. Ага, точно. Пролетела мимо рядышком совсем. Иди отсюда. Тебя нельзя сбить. А то
сейчас я точно сам холодцом стану. Не, она сейчас вот полетит назад, и полетит потом наверх. Это будет и есть гуд. Ладно, главное не свалиться. Да, вот точно наверх полетела. Это базина, сейчас сюда вниз полетит. И от вот этих хреней сюда, наверное, полетит. А, посмотрим. Кто кого? Иди отсюда. Иди отсюда. Попадос. Так и знал, что она меня сейчас захеракит. Ну ничего. Ну вот мы и на месте. Так, что, залезешь ты тут? Нет? А, залезла. Что у нас тут есть хорошечного? И ни хрена тут нет. Так, а что это я? Как тут залезть? Мне же фонарик нужен. О, птички. Блин, я думал, какой-нибудь ствол мне здесь подгонят. Какой-нибудь саламчик туда. Дверь не открывается. Не, зря я полз. Короче, ну ладно, аптечек хотя бы отогрелась. Не то. Ергут. Спасибо и на этом. Чтобы на крышу залезть на это самое, на школу. Смотри, что там, на детском садике ништяков полно. Так, ладно. Дорог делаем. Пока нас опять здесь что-нибудь, блядь, не ужалило. Ага. Бегаем. Полетели, побежали, оно, по-моему, за нами. Ага, все. Мы на месте, можно сказать. Ну, здесь, короче говоря, так. И побежали к нашему персу. Да, хорошечно. Они тут чего-то ждут с подругой. Даже две теперь подруги. Привет, брат Храпов. В доме быта с охраной, думаю, настало время... брат Храпов в доме быта с охраной, думаю, настало время покончить с ним. Лена и Александра вызвались помочь мне. Ты-то не передумывайте с нами? Мог бы не спрашивать, каков план ликвидации Храпова. План такой. Мы все вместе защищаем первый этаж здания. Я, Александра и Елена после зачистки занимаем позиции возле лифта. Таким образом мы отрежем путь Храпову в лабораторию эксплозив. Кроме того, если из лаборатории на помощь Храпову будут выдвигаться агенты, то мы перекроем им выход на поверхность. Понял тебя? Моя дальнейшая задача после захвата первого этажа. Ты будешь защищать этаж с этажом, пока не найдешь Храпова. После его ликвидации дашь нам сигнал, и мы поможем тебе уничтожить всех оставшихся живых агентов. Ну что, двинули? План принимается, двинули. Так, короче, теперь надо, чтобы этих типозов-то не грохнули. Погнали. Третий. Что, сначала... Давай. Давай, иди сюда. Вот так вот тебе. Так, ой. Ну что, ребята, понеслась? Душа в рай. Зачищаем первый этаж. Подходи по очереди. Налетай, гостинцы привалило. Гостинцы принесли. Хрена себе мочат, елки-палки. Охренеть. У меня аж пивка захотелось для рыбка. Где они там все? Ах ты ж ублюдок. Где он там? Заходим к тебе домой. Не отрываться от коллектива. Не отрываться. Эй, брателлы, где вы все? Так, наши что здесь тусанулись. Придется наверх самому сбегать. Твою мать. Поехали. Я тоже иди туда. Бум-бум-бум-бум. Та-та-ра-та-та-та. Сохранимся на всякий. Ты куда пошла? Вы должны первый этаж защищать. Я тебя убью. Я тебя убью, я тебе порву скотину. Ух ты ж. Ты-то откуда здесь взялся? Озубы тебя. Так, что-то тут
Кто-то тут что-то атакует. А, у нас уже Лена, блядь. Пиздец, пизда по колену. СС это. Ой, Лена, ты что с тобой, ё-моё? Держи аптечку. Ага, спасли. Кто-то ее тут приложил неплохо. Блять, пока Лену спасал, кто-то, блять, ССу ебанули нахер. Придется переиграть. Так, наши здесь ждут кого-то. Блять, первый этаж надо зачистить. Иди сюда. А вот он спрятался, гад. Такой нехороший человек. Наши там живые? Вроде все живые. Так, здесь что у нас творится? Ах ты, зомбарь идет, посмотрите, а. Я думаю, кто мне здесь малину все портит? Тут зомбари, оказывается, еще есть. Что, пойдем пока на второй этаж сходим? Может, никого не убьют? Наша задача всех троих сохранить. Мы должны это сделать. Ну, на всякий пожарный. Так, вот здесь кто-то у нас еще есть, блядь. Так, здесь я не пройду. Наверное. Иди сюда. Вот он, кажется, где был. Нехороший человек. Блядь, нехороший человек. А ты-то что здесь? С пистолетом. Так кто? Не крапал случайно? Нет, не крапал. Ага, кто-то там идет. Бегает. Скотина. Я тебе порву скотину. Наши там все живые, все вроде бы. Так, главное, чтобы этих тут никто не беспокоил, ребят. Что это? Никого пока не видать. Зомбарь вон идет вдалеке. Грохнуть его надо, чтобы он не мешался. А то сейчас придет тут малину портить. Сохраняемся. Идем искать. Я не спрятал, кто не спрятался, я не виноват. Иди сюда, мальчик мой. Так, этот, наверное, на третьем. Куда-то пошел. Ты-то, родной, куда идешь? Куда идем мы с пятачком? На остановку за бычком. Хорошо быть терминатором, ребята, но мне костюм, правда, уже похерячили, блядь. Капитально. Ну ничего. Потом еще 1020 отвалим за реставрацию. Конечно, они это самое. Они же все-таки в этих. Ох, нихуя себе там кто-то ебашится нахер. Это не наши там случайно, блядь, хуярится. Сейчас там, блядь, кто-нибудь завалит нахер, надо идти спасать. С ручником. Да нет, тут тишина что-то. Никого нету. Не знаю, кто там ебашится. Эти кто-то приперся, блядь. Кто такие вообще? Вольный сталкер, блядь. Нахуй было обосрали здесь. Вольный сталкер против меня. Уроды, блядь. Так. Что тут? Стреляет. Блин, вот же реально, там или снайпер сидит, или что? Боков. Так, на каком этаже? Родной, ты где? Иди сюда ко мне. Я хочу тебя везде. Вот она. Вот она. Блядь, там кто-то заспавнились, пидорасы, сука. Сейчас они там моих похуярят точно нахер. Надо бежать спасать, наверное.
где-то есть, это однозначно. А вот где? Надо искать. Кто-то, блядь, так стреляет нехорошо. Сука. Одиночная. Где ты там? На улице, что ли? Нету. Куда стрелять? Чего мочь? Все, идем искать. На второй этаж шашки-то. Второй этаж нет никого. Пойдем на третий поищем. В третьем этаже вроде тоже пусто. Да, здесь всех, в принципе, их всех уже. Хватит в прятки играть, давай вылазь на смертный бой. Бля, да где он, сука? Если нет, там охренеть. На четвертом этаже тоже нет никого. На пятом, значит, должен сидеть. Давай на пятый сходим. Нету нифига. На крыше, что ли, сидит? Ну, скорее всего, точно на крыше сидит. Так, как на крышу попасть? Я не пойду. Четвертый этаж, значит. Побежали, полетели. Бум-бум-бум-бум. Блядь, здесь прохода нет. Смотрите. Что творится, а? А, вот туда. Нет, тоже нифига нету. А как? А, туда. Нет, тоже нифига нет. Да ё-моё! Что за фигня? На лестницу, что ли, здесь надо спускаться? Да, вот на лестницу идем. Ага. Они-то где-то нашли проход? Почему я не знаю этот проход? Еще русских полно. Целый, блядь, завод нахуй. Где-то попрятался. Где попрятался? На крыше, что ли, или что? Как на крыше что залезть? Блядь, и здесь где-то стоит же нахер. Щуки, а? Еще выше этаж есть. Не знаю, сколько здесь этажей. 6, наверное. Последний этаж. Вовремя. Чуть меня не сделали. Давайте ему это гостиниц. Давайте. Так, давай нормальные патрончики переключимся. Где он? Где же ты, где? Иди сюда, сука. Переговорить с Краповым задание. Ага, я его ранил, получается. Так, побазарить мы с ним успеем, наверное. Пойдем спасать нашу братву. А то я сейчас там прихерякают, причешут маленько. Пока мы там будем базарить с этим ублюдком. Иди сюда. Вот он идет. Козел. Иди сюда. F5. Сохранимся. Почему-то эти гаврики мои не бьют зомбарей совсем. Я не знаю почему. Ну чё, пойдем к Штерну. По это самое. Почитаем диалог с ним. Наконец ты попался, мразь. Я помогу тебе сдохнуть здесь и сейчас. Ты хоть знаешь, с кем разговариваешь, молокосос, насколько ценен и гениален, насколько ценны мои исследования, мои знания. Ты ценен, не ври хотя бы последние минуты. Ты серая, лабораторная и безвольная мышь, которую придавил твой шеф. Действительно злой гений, Штерн. Я тоже могу сказать, что я гений. Так кто же мне поверить? Нет никаких доказательств своей гениальности или какой-то ценности. Я ненавидел Штерна, он задавил мою волю и заставил работать на себя, свалив на меня всю грязную работу по своим проектам. Но тем не менее, я много чего знаю и много чего умею. Я все время мечтал отомстить Штерну, но мои возможности были ограничены. Да и люди Штерна постоянно следили за мной. И вот теперь Штерн мертв, Гресс мертв, документация по многим проектам уничтожена. Но
Все осталось у меня в голове. Я могу воссоздать многое, или если не все. Нужны лишь время и финансовая база. Не вижу причин тебе верить, тем более не вижу причин оставлять тебя в живых. Прощай и передай от меня привет на том свете своим бывшим хозяевам. Постой, ты ничего не знаешь и не помнишь. Я твой настоящий отец, я могу все рассказать. Вот это пиздобол. Вот тебе на тебе, хрен в томате. Папашка тоже мне высказался. Ты себя в зеркало-то видел, веришь? Меня уже тошнит твоего бреда, но так и быть, послушай. Помнишь ли ты свою мать, помнишь? Ее звали Лидия, она была твоей с братом матери моей женой. Я помню день, когда вы родились, Александр и ты. Пожалуй, это был самый счастливый день моей жизни. В те времена я работал в Припяти, занимался секретными биологическими исследованиями. Я уж тогда был главой лаборатории, а Лида была моим ассистентом, женой. Дела шли хорошо, я был близок к прорыву в исследованиях. Оставалось только одно – провести успешный эксперимент. Мне удалось уговорить Лиду на него. Я хотел провести его на своих сыновьях. Ага, ну как же поверить, это сложно. Я слышал много разных сказок о сталкерах, но продолжай. А стоит поверить, тогда в лаборатории я смотрел в будущее. Все шло хорошо, пока я не допустил просчет с дозировкой лоразепама. Вы с братом стали кричать во время ввода основного препарата, но я не мог остановиться. Я хотел добавить седативного, но Лида, она испугалась. Она не понимала, насколько мы близки к успеху. Она требовала прекратить, угрожала, билась в истерике. Ей в итоге удалось отстранить меня от пульта, и тогда я наконец осознал то, что она кричала. Я не мог поверить своим ушам в то, что она сказала, почти сорвавшись своим твердым голосом. Она повторила это снова и снова, все тише и тише, а я все не верил. Она сказала: «Вы не мои дети». Пока я стоял, ярость наполняла меня. Не мои дети. Каково услышать такое? Я не могу точно сказать, что произошло, что происходило после. В себя я пришел на полу, мои руки были в крови, я, наверное, бил ее головой о лабораторную установку, она была мертва. А я так и не закончил эксперимент, была введена лишь часть препарата. Да ты просто психованный маньяк, Штерн грез перед тобой младенцы. Ты ставил эксперимент над собственными детьми, прикрываясь наукой и своими руками, убил жену и чуть не погубил детей. Да уж, папаша, и ты серьезно считаешь, что мы с Сашкой твои дети и в нас твои гены? Да, я убил своими руками женщину, которую любил. Я не просто не просил ей этих слов, я не просил вас, я ненавидел вас с братом. Потом было разбирательство, я был известным ученым. Это меня спасло от тюрьмы. Дело замяли, а по моей просьбе вас передали в детский дом. А знаешь, что я сделал в лаборатории X8? Я сделал анализ ДНК твоего образца Александра и своего. Результат был однозначным. Вы мои дети. Лида лгала, и это остановила меня тогда много лет назад. Вы с Александром мои сыновья, ты старше на 23 минуты. История, конечно, душераздирающая, но доказательства где? Их нет. И узнав, какая ты гадина, у меня нет оснований верить тебе на слово. Ты и перед смертью будешь врать, чтобы насолить нам с братом. Так что знай, не выйдет. У меня и Сашка не может быть отцом моральный урод. Доказательств изверили тому, что я рассказал, действительно уже нет. Благодаря моим связям все ниточки, которые связывали вас со мной, были уничтожены. Все, кто знали об этом, вскоре замолчали навсегда. Может, это и правда, а может и нет. Может, то, что ты рассказал, действительно было с нами. А может быть, это было, но не с нами. Если вообще это когда-то было. И если честно, то я не горю желанием ничего проверять, ничего искать. Взять бы твой образец ДНК для сравнения. А зачем? Если даже все и правда, то как потом жить с этим? Нет, пусть остается все как есть сейчас. Задание переговорить с Храповым выполнено. Сейчас вдох. Готовы ли вы покинуть Зодину? Обратного пути нет. На обратном пути не будет. Нет, конечно. Что тут у нас? Так. Три брата акробата. Где мы хоть сидим-то? Она опять на этом месте. Мой старательный. Что у нас? Пока. Привет. Привет. Пока. Ну, в общем, как я понял, наверное, все-таки на этом мод заканчивается, ребята. Оставшееся задание у нас. Просьба Барри. Там на артефакты. А товар Лени я еще не искал. Сейчас я это его пройду, у меня тут они не есть. Что могу сказать? В целом мод очень понравился. Беготни, правда, много, но задания все новые. Новые локации понравились. Зомбари, в
прикольно громить. Особенно с Баррета оружие немножечко мелковато. Ну, апгрейденное оружие, в принципе, здесь много его и не надо. Апгрейденное оружие валит всех на повал. Костюмчик вот этот вот найдете на темной лощине. В темной лощине, кстати, у нас еще остался рюкзачок с чем-то, с хабарком. Сейчас глянем. Вот он, тайничок. Не помню, кто его давал нам. Ну что, ребята, на этом это видео закончу. Всем, кому понравилось видео и мое прохождение, ставьте пальцы вверх. Кто не подписался еще, подписывайтесь на канал. А пока, всем пока, до встречи в следующей серии.